Шановные телеглядачі, маємо честь запросити вас а, до Канады, где. А, Спробуємо познайомити вас з одним з найперспективніших крузерів українських, принаймні так його називають спеціалісти, Олександр Тесленко. Українець Чернівців сьогодні проводить свій перший поєдинок на профіринзі. Олександр да, Тесленко боксирує в храмі, будемо так говорити, в Колізеї. Адоніса Стівенсона в Канаді. В цьому же Колізеї, в этот же вечір. Опять же, выиграл Адони Стивенсон. Ну, а наш парень дебютировал в этом поединке. Вот его соперник Шандар Балах. Ну и Саша Тесленко на ваш. Ну, поспорил бы я Native of Toronto. Украинец, Просто свидетельствует флаг у него за спиной. Вы видите, кто менеджер у Саши Тесленко. Это Эггис Климас. Он же менеджер и Васілія Ломаченка. Ну, так, це вже непоганий заспів для профікар'єри будь-якого боксера. І Олександр Тесленко, який був у 2012-му срібним призером чемпіонату України. До речі, програв він тоді добровідомим українським болівальникам Денису Пояциці. Александр Тесленко перешел в профи и на разе да, Александр Тесленко дебютирует в Канаде. Пошел он в профике. Действительно, проигрывал он Денису Паяцике, нашему боксеру из Полтавы, капитану украинских атаманов. Но также в Украине тренировался Саша Тесленко о Золотарева, первого тренера братьев Кличко. Ну, в принципе, Золотарев он любит тяжиков, он любит высоких, тяжелых ребят. Сейчас у него Ростик Архипенко. Но всегда у Золотарева были тяжелые ребята. Всегда... Ну, больше он любит да, oh, за yeah, yeah. Вот первый удар от Тисленко. Oh, вот единственное, so что как-то странно в одинаковых шортах, да? Так, Иса, левый боковой прошел непоганно Тисленко. И одразу зверните в вагу. центр рингу, заступая агрессором в этом поединке, начинает диктовать волю. Ну, а также следует сказать, что промоутерская компания, с которой подписал Тисленко свой контракт, это промоутерская компания Ленокса Льюиса. Льюис у нас ушел, пошел, наконец, в промоутер. И как слова Льюиса, что очень большая ставка будет на Александра Тисленко. Очень уж нравится он. Леноксу. Ну, антропометрия, так, действительно, дивовижна. Никого не нагадывает, на самом да, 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 на самом деле. Ну, вот я думаю, что возможно, и в крузаках, да, ненадолго у нас Саша Тесленко, если все у него пойдет хорошо. Да, и, кстати, тоже следует сказать, в анонсах вы видели, что против Атилы Пинтера должен боксировать наш Саша Тесленко, но он боксирует против Балака. Но на самом деле четыре раза поменялся соперник у Александра Тесленко. Я так понимаю, что, возможно, этот Балок приехал прям в шортах на этот поединок, потому что они очень странные, у них одинаковые. Да, такое не часто в боксе встречается, но обычно рефери, да, и рефери не дают, да и договариваются с тем, что искали, я думаю, соперника Саши Тесленко. И находили уже так, с колес. Ну, у Тесленко наносит два удары, притискает соперника до правый боковой пробовал запустить то удило, не вышло. Ну, Шандер тоже, в принципе, да, не, не дебютант, в отличие от нашего Саши Тесленко. До этого он также побоксировал, ну, и начал свою карьеру, в принципе, с четырех побед. Что интересно, четвертая победа была над Джозефом Балахом. Не брата ли, не брата ли отлупил Венгер? Может быть, а ось До речи, ведроковый рефери, 6, 7, 8. Не, Балах показывает, мол, все гораздо, готовы Хотя как покраснело, да, вот район виска. Ох, ничего себе, классичная оказалась. Насадил, вот она школа Золотарева. Просто невероятно все сделал Тесленко, але встоя в Тут, ну, как говорят во дворе, прорубил, да? Ну, да, конечно, звездочек, звездочки в глазах появились у Шандара, Венгра. Да, конечно, действительно впаял. Александр Тисленко, да, кличка у Шандера Балаха у Ну, это Сленко. Можно занести себе в актив дебютный раунд дебютного поединка. Это 100 нокдаун у суперника был. И вот эта важка двойка сразу после Потужний, потужний хлопчина, і з огляду на це дійсно можливо і ненадовго затримується він в крузерах. Тим паче 27 років для такої вагової категорії це юність, так би мовити. До 100%, процентів, <реку> да тут Ну что ж, другой раунд распочался. Тесланка снова вымеряет дистанцию. Трошка подкруты вливом, левом. Просто так риски с так? Да, занимает центр ринга Численко, такой по накачанию он будет, ниже Баллах. Тут Баллах так намагается, и ты распочиняет атаку с справую. Снизу где? Ты Тесленко, куда еще погодьтесь Ух, двоечку ляпнул Тесленко Ну тут, тут же начинает зничевать поступового оппонента Да, просто вот по-боксерски молчит, да, Балов просто держит руки Вообще не отличает Александр Тесленко Важкий удар у это пометно Kachenko увагу Так, you can see, доводится балоху, обтирает канаты. Да, да, по-моему, немножко в расфокусе находится Шандар. Так, так и вражина здесь распадается. Все. Хочу все, побачили. Помог закончить в первом раунде. Там, по-моему, прямой был потяжелее, чем вот этот удар Таня yeah, yeah. все правильно делает рефери не no, осень левый боковый так у напрямку Скрони сдается хотя, уже его да, да, Никакая, не Канада Но. как было написано, да, парень украинец парень из Черновцов с нашим флагом не забывает Александр Тисленко, Там уж поспешили канадцы назвать его своим. Нет, это перемога украинца. Чисто, беззаперечно. Двух думок быть не может. Ну и варто приветствовать украинца с очень вдалым дебютом. Да, вот единственный вопрос, почему в официальной статистике стоит победа в первом раунде он красивый был, и удар был красивый, но почему-то все-таки во втором, я думаю, официально исправят после этого, да, но ну и тут поднабить успел Шандара. Ну вот так поднабить на ну, боксеры с ринга выходят, у них половины тела нема. Ну, да. после 12 раундов. Да, ты согласен. Но Численко. запоминаем фамилию, знакомимся. Мы с Тисленко знакомим вас с ним. Вот если действительно сказал правду Ленокс Льюис, что будет он ну, вкладывать много в этого боксера, что видит он главной звездой его в своей промоутерской компании, то будем, надеюсь, почаще видеть Александра Тисленко. Ну, это первый поединок. Хотелось бы сказать, что побыстрее бы в чемпионском, но давайте все-таки хотя бы уже посмотрим с более серьезным соперником. В принципе, этот бой предполагал всего 4 раунда. Нашо два. Давайте хоча б посмотрим раундов, да и фамілію соперника. Щоб хоча б ми слышали, до этого. Ну, хай там є. Так із заслуженою перемогою безумовно. Навіть в цьому за ці півтора раунду Тисленко встиг продемонструвати, мабуть, не весь свій, але вже непоганий і потенціал, і арсенал. не зациклювався Він на різно на одноманітні дії. Все робив дуже класно кваліфіковано. Да, ну и еще раз напомним, поединок этот проходил в Канаде, в Колизее, в первый бой, да, андеркарта. Главный бой которого это бой Адониса Стивенсона. Ну и давайте дочекаемся официального оголошения результатов. Да, всегда смотреть приятно, тем более вот в Канаде, за океаном, когда украинцы будут поднимать руку. Сленко. Запоминаем, конечно, первое. Единственное, что можем сказать, да, за эти полтора раунда, вот удар, это да. Это Саша на все. Техническим нокаутом. Непоганый початок на самом Залишается привитать. Дякому Александру Сонку за наданные эмоции. Да, ну а вам спасибо. Продолжайте болеть, любить бокс, ну и болеть за украинцев.